хотел бы посмотреть, что будет, если бросить пиротехнику в костер. Но не такую, что взрывается, а с какими-то классными различными эффектами. Вот наподобие вот такого стробоскопа или чему-то подобному. Вот, смотрите, сколько всего. Конечно, я здесь очень близко разложил все. Давайте в сторону, чтобы ничего не задеть, чтобы лишний раз не загорелось. Так, давайте посмотрим, что у нас тут есть. Смотрите, пулеметная лента, Анка-пулеметчица. Пулеметная лента вот такая. Пачка вот таких пулеметных лент. Пиротехническая граната. Кстати, бросим ее просто и посмотрим, взорвется или нет. Так, вот такие пулеметные ленты есть еще классные. Так, бросим целую упаковку мячиков. Также мячики по отдельности забросим, посмотрим. Взрывы есть большой крекинбол. Будет супер эксперимент. Сегодня вот такой стробоскоп бросим, посмотрим, что будет. Здесь много маленьких петард. Бросим напоследок вот такую упаковку Корсара на 5 взрывов. Третьего и упаковку вот таких громовиц. А также в самом конце теперь сразу два. Есть. Так, что у нас тут еще есть? Есть розочки. Давайте розочку вот такую. Это мощная. Бросаем теперь вот эту. Так, предлагаю для эффекта забросить вот таких штук. Так, берем все в руку. Во. Бросим. Давайте гранату. Костер. Во. Ну за фокус. Хочу показать гранатку. А он не наводится, смотрите. Во. Так, бросаем ее целиком. И давайте сразу кучку разных пиротехнических штук.
Зараз добавим лент. Так, бросим. Давайте большой упаковку вот этих гранулиц. Ух, там еще взрывается. Так, прям туда ее, в центр. Подкинем немного угля. Вот. Так, сделай повыше. Чуть-чуть. Давайте сразу туда вот это бросим. Идем подальше, чтобы было видно весь эффект. Класс, разгорелся костер. Как раз то, что нам надо. Забрасываем упаковку мячиков. Как думаете, все сработали или нет? Бросаем пулеметную ленту. Так, подправим немножко костерчик. Угля тут пока хватает, можно еще побросать. Так. Бросаем вот такую ленту. Пусть жарится там.
теперь вот такую упаковку. Трещащих лент. Даже немного подальше. Немножко подправим. Вот так. Разбомбили костерчик. Так, подвинем еще. Остались у нас еще классные штуки. Нужно их тоже все затестить. Поэтому сделаем место. Так, раздули жар. Давайте упаковку. Вот один. Корсаров на 3 взрыва. Подправим. Ну-ка. Еще есть жар. Давайте забросим вот этот блиц. Посмотрим. Так, давайте для лучшего эффекта забросим туда лучше вот таких Корсаров 4. А то блиц очень долго горит, уже надоело ждать. Он без фитиля, поэтому будет долго. Так, большие петарды не будем бросать, чтобы костер не разлетался в траву и в листья. Что ж, надеюсь, видос вам понравился. Обязательно подпишитесь на канал. Кто еще не подписан, подпишитесь на второй канал. Ссылка будет здесь, также внизу в описании. На втором канале тоже выходит видео с пиротехникой, как и здесь. Очень интересно, поэтому советую подписаться, ребятки. Нажимайте на колокольчик, тогда будут приходить новые уведомления. Набираем 2000 лайков и выходит новый эксперимент с петардами. Что ж, надеюсь, видео вам понравилось. Смотрите, здесь 4 ролика, они тоже классные, может быть, вы их еще не видели. С вами был ТНТ Фокс. Пока-пока, до новых встреч.